У моего мужа есть суперспособность. Он засыпает за 2 секунды и храпит, как заблудившийся в тумане трактор. А я сплю очень чутко. Последние полгода я просыпалась среди ночи от этого гула и смотрела в потолок, представляя, как запихиваю ему в нос носки. Перепробовала все. Беруши — вылетают. Толкание — переворачивается на другой бок и снова заводится. Отдельное одеяло — бесполезно. Отчаяние толкает на преступление. И тут меня осенило. Валерьянка. Она же расслабляет. Если дать ему капель, может, он перестанет напрягаться и храпеть. Гениально же. Вчера вечером я подлила ему в чай 30 капель настойки. Он выпил, похвалил, что чай какой-то ароматный. Лег спать. И, о, чудо! Храп прекратился. Тишина, благодать. Я чуть не заплакала от счастья и провалилась в свой первый глубокий сон за полгода. А в 4 утра меня разбудил странный звук. Похрюкивание. Я открываю глаза и замираю. Рядом со мной, свернувшись калачиком, сладко посапывая носом, спал наш 7-килограммовый кот Барсик. Он обнял лапами голову моего мужа и уткнулся мордой ему в шею. А муж лежал на спине с блаженной улыбкой и тихонечко мурлыкал. Да-да, мурлкал. Тихо во сне. Валерьянка, испаряясь с его кожи через пот, подействовала на кота как магнит. Тот пришел, улегся на своего личного гигантского кота и усыпил его своей кошачьей аурой. Теперь у меня 2 проблемы. Муж, который с утра недоумевает, почему ему снилось, что он котенок, и Барсик, который смотрит на него как на свою личную собственность и требует мурлыкать каждую ночь. И да, я снова не сплю. Но теперь из-за тихого, довольного мурчания. Что, черт возьми, еще страшнее.